Обязательно. You look like a little monkey. That's what it Поплыл. Нет, не хочет он вылазить. Туда, куда, говорит, куда еще мне? Как по кайфу, как по кайфу. Саймон. Ну вот кому мама не надо ходить, пожалуйста. Мама, кстати, мама, смотри, довольно с ним. Чей папа? Мальчик мой, ты вылезти хочешь? Нифига он не хочет, он за хвостом играет. Уже хочет, посмотри, глазки какие. Давай ему полотенчик сюда. Какие глазки, посмотри, он за хвостом играет. Ты посуду моешь, не пойму. Братан. Он, наверное, смотрел, как мы моем посуду, да?